Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Нужно поскорее найти выход. Нет. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Вроде все на месте. Что за шум? Ну, вроде все на месте. Нет. Что за шум? Твою же. Ты что там шумишь? Долбаный компрессор. Так, погоди-ка. Скажу. Вот здесь.
Твою же. Что за шум? Твою же. Что там шумишь? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Леса. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.